Желаем вам прежде всего здоровья. Здоровья, энергии, всех благ, чтобы у вас в жизни все в конце концов сложилось хорошо. Огромное спасибо родителям за терпение. Мы вас любим, мы вас ценим и всегда поддержим. Если нужна наша помощь, обращайтесь, мы всегда вам поможем, чем сможем. А теперь все делают красивое фото. Здесь сюда. Предложение сделать красивое фото. Артур, иди вот туда с детком. Вставай. Родители, попросите колясочки к нам сюда, общее фото. Отъезжайте.